Знаете, это один из самых частых вопросов, которые мне задают. И он действительно важный, потому что понимание типов контрактов– это как диагностика в медицине. Нужно точно знать, с чем мы имеем дело, чтобы правильно с этим работать. Представьте себе контракт как невидимую нить, которая пронизывает вашу душу и соединяет ее с разными уровнями реальности. И таких нитей может быть множество, каждая со своей историей и своими особенностями. Начнем с самых распространенных контрактов, личных контрактов. Это те соглашения, которые мы заключаем сами с собой в моменты сильных эмоциональных переживаний. Помните, как в детстве после первого предательства друга вы могли подумать: «Больше никому не буду доверять», или после публичного унижения: «Лучше быть незаметным». Вот это и есть личные контракты. Они рождаются мгновенно, как отпечатки значимых событий. Ребенок впервые сталкивается с несправедливостью и принимает решение: «Мир жестокий, нужно защищаться». Подросток переживает первую любовную драму и заключает контракт: «Любовь всегда приносит боль». Эти решения, принятые в состоянии эмоционального шока, становятся программами, которые управляют нашей жизнью годами. Особенность личных контрактов в том, что они часто резонируют с родовыми паттернами. Когда ребенок переживает травму, похожую на травму родителя, контракт усиливается через поколения. Это создает мощную системную динамику. Теперь о родовых контрактах. Это уже совершенно другой уровень. Представьте их как мощные силы, формирующие судьбы целых поколений. Это невидимые нити, соединяющие нас с опытом наших предков, их решениями, травмами и даже триумфами. Родовые контракты передаются через семейные традиции в виде неписанных правил. Например, женщины нашего рода всегда жертвуют карьерой ради семьи. Или мужчины нашего рода умирают молодыми. Я часто слышу такие фразы. Это не просто слова. Это энергетические программы, влияющие на судьбы потомков. Особенно мощный источник родовых контрактов– это непрожитые травмы предков. Когда прадед потерял все имущество в войну, в роду может закрепиться контракт страха благополучия. Когда прабабушка пережила голод, в роду появляется навязчивая тяга к накопительству. Эти травмы, непрожитые и непереработанные, становятся частью родовой памяти. У меня была клиентка Анна, помните ее историю? Успешная в карьере, но каждые отношения заканчивались одинаково. Партнер уходил к другой. Мы обнаружили родовой контракт ее прабабушки. Я принимаю одиночество как плату за благополучие рода. Эта женщина когда-то пожертвовала своим счастьем ради спасения семьи во время войны, и этот контракт передавался из поколения в поколение. Третий уровень– кармические контракты. Здесь мы говорим уже о связях, которые тянутся через прошлые воплощения. Это соглашения с другими душами, духовные обязательства, незавершенные дела из прошлых жизней. Кармические контракты проявляются через необъяснимое притяжение к определенным людям или ситуациям, через чувство старого долга или незавершенного дела. Встречали ли вы людей, с которыми сразу возникало ощущение давнего знакомства? Или отношения, которые словно повторяют один и тот же сценарий? Это могут быть проявления кармических соглашений, которые тянутся через несколько жизней. И, наконец, самая сложная категория– это контракты искажения или магические контракты. Это те невидимые соглашения, которые формируются неестественным путем. Через травматический опыт, манипуляции или внешнее вмешательство в нашу энергетическую систему. Представьте чистый поток воды. Это ваша изначальная энергия, ваше истинное предназначение. А теперь представьте, что кто-то построил на этом потоке искусственную дамбу, направив воду в другую сторону. Это и есть контракт искажения.
Он меняет естественное течение вашей жизненной энергии, часто уводя вас от истинного пути. Такие контракты могут формироваться через сильную эмоциональную травму, когда в момент шока мы принимаем решения, искажающие наше восприятие реальности. Например, «Мне нельзя доверять людям», «Любовь всегда приносит боль», «Я должен страдать, чтобы быть достойным». Особенно коварны контракты, созданные через манипуляции, когда значимый человек или духовный наставник использует свой авторитет, чтобы навязать определенные ложные убеждения. В такие моменты может формироваться контракт подчинения чужой воле и отказа от собственной силы. Важно понимать, что мы не несем ответственности за контракты, которые были навязаны нам или созданы через травму. Как я говорю в своих сеансах, это была махинация, манипуляция. Я не несу ответственности за решения других людей. Осознание этого – первый шаг к освобождению. Признаки контрактов искажения довольно специфичны. Это ощущение, что живешь не свою жизнь, необъяснимые блоки в важных сферах, повторяющиеся ситуации потери силы, чувство внутреннего конфликта между «надо» и «хочу», сложности в проявлении своих талантов. Есть еще один важный тип – это контракты с эгрегорами. Это соглашения с энергоинформационными полями, созданными коллективным сознанием человечества. Профессиональные эгрегоры влияют на наш карьерный путь, национальные определяют культурную идентичность, а религиозные формируют духовные убеждения. И, наконец, контракты с высшими силами. Это духовные соглашения о выполнении определенной миссии, обеты служения, духовные обязательства. Они часто проявляются через глубинное чувство предназначения или необъяснимое стремление к определенной деятельности. Важно понимать, что все эти контракты не существуют отдельно. Они переплетаются, усиливают или ослабляют друг друга, создавая уникальный узор нашей судьбы. Родовой контракт может усиливаться через взаимодействие с определенным эгрегором, а личные договоренности с другими душами могут влиять на выполнение духовной миссии. Каждый тип контракта имеет свои особенности работы, свои методы трансформации и свои временные рамки. Некоторые можно изменить быстро, другие требуют длительной проработки. Но главное помнить, любой контракт можно пересмотреть и расторгнуть, если он больше не служит вашему высшему благу. Понимание типов контрактов – это первый шаг к освобождению. Когда мы знаем, с чем имеем дело, мы можем выбрать правильную стратегию работы и двигаться к истинной свободе осознанно и эффективно.